Привет, ребят, с вами Никита, и сегодня я вам покажу, как заехать внутрь корабля на карте Штиль. Погнали, сейчас я вам все покажу. Так, используя танк ПЗ-1С, смотрите, сначала мы вот так вот, и вдруг раз, и мы проваливаемся против текстуры. Мы проваливаемся внутрь текстур корабля, и, внимание, мы в корабле, и наш танк еще вдобавок становится невидимый и может ездить по стенам. Во, какая красотища. И тут мы узнаем, что корабль-то внутри не корабль. На этом все, ребят. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, что ролик был вам интересен и понравился, и полезен. А с вами был Никита. Всем пока. Сюда может забраться даже Маус.